Итак, разобрали мотор Opel Astra 1.3 турбо. Задиры достаточно приличные. Поршня здесь, помимо того, что подрало задиры, так предположение оправдалось. Здесь разрушена перегородка поршня, фактически прогорела. Это где у нас? Покажи, пожалуйста. Нагар большой. Да вот она и есть первый цилиндр. Ага. Да, вот по первому цилиндру. Ну, отсюда, соответственно, большой расход. Также требует переборки голова, будем перебирать.